Приветик. А как тебя зовут? Прикольно. Меня зовут Даша. Приятно познакомиться. Мне 13. Тебе сколько? А сколько тебе лет? Ну блин. Ну, давай, покажи свои силы. А что случилось? Что ты сделал? Ну почти. Ну как? Давай, какой ты такой сильный. Что ты смеешься? Почему ты смеешься? А можно я тебе скажу один секретик? Стой, подожди. Покажешь писю? Да к черту иди! Мне 11, больше, чем вечер. Ну покажи, ну пожалуйста. Ну пожалуйста, ну покажи. Ну покажи, покажи. Да иди нафиг. Ну покажи, ну пожалуйста, ну покажи. Реально 10. Я думал вечеру 16, 17. А ему 10. Да заткнись. Почему ты на меня кричишь? Я ведь играю. Я же играю как могу. Скажи пи. Ого. Ну стой. Стой. Ну, пожалуйста, ну подожди. Ой. Может, все-таки покажешь? Давай тебе там свой телеграм. Сейчас я в чат напишу. Ага. Ого! Ух ты! Ой. Со мной ничего такого. Сейчас я их убью. Смотри, я профессионал. Ну, почти. Я не поделюсь. А пищу покажешь? Покажешь пищу, пожалуйста. Пищу покажешь? Покажи пищу, пожалуйста. Ох ты, видишь, какая я молодец. За это покажешь? Я очень милая девочка, на самом деле. А ты как? Ну, я думаю, то что... Что я хотел сказать? Я думаю, ой, у него канал называется Ветер. А у него имя Ветер. Странное имя, ну ладно. Считаешь? Я ведь милая, да? Да. Это мое лицо. Это я перед школой сфоткалась, когда ехала. Ух ты. Ну, почти 18. Так, сколько у тебя сантиметров? А я тебе понравилась? Нет! Мне очень понравился.
Еви, тебе понравилось, да? Если бы мне такая девочка в катке... Меня не зовут Арсений. Ладно. Арсений тебя зовут? Да иди! Все, до свидания, ребятки.